И всем привет, с вами Team KLKX. И мы сегодня будем делать самолетик. Когда я делал тот самолетик сегодня, я понял, что у меня проблема, ребята. И извините, что я... как бы вам сказать... мы сделали вот такую штуку. Теперь мы делаем вот так. Вот так, вот так. И у нас получается вот такая штука. Что мы берем и вот так делаем опять. Когда мы вот так берем, это уже... Когда мы делаем обычный самолетик. Ну там можно его, сейчас я как-нибудь его улучшу. Ребята, в тот раз у меня просто получился какой-то самолетик фигня. Потом я сниму. Завтра, не знаю, послезавтра сниму я видео на поиске, скорее всего. В Call of Duty Free. Или в Лего. Ну что, заберем больше... Кто хочет Лего, Звездные войны. Кто хочет Call of Duty Free Ghost Online. Там можно... Там можно с людьми играть, можно, ну, короче, понимаете, да? Мы сделали вот такой самолетик, ребята, да. Теперь можно тут загнуть еще раз и делать покрасивее. Я сегодня это ничего не делал, просто я сделаю все получше. Ребята, и у нас получается вот такой самолетик. И, ребята, Call of Duty Free. Я немного приболел, ребята, извините, только поправку пошел. Там в Call of Duty Free можно играть в зомби режим. Ой, не в зомби режим, а это как там. Против пришельцев этих. Против, сами понимаете, против монстров. Можно играть против всех подряд, можно играть командой, можно играть один против монстров. Ну, ребята, да. А я сейчас доделаю свой самолетик. Я делаю ему вот так крыло, вот так крыло. И у меня получается вот такой самолетик. Он летает, ну, нормально. Нормально. Это смотри, какая у вас будет бумага. А4 или А3. Я бы выбрал А4, ну, потому что она у меня сейчас. И главное, чтобы она была не погнутая. Я с вами говорю, не погнутая. И вот такой у меня получается самолетик. Прикольный. И всем удачи, всем пока. Всем пока.